Вітаю глядачів небайдужих серцем. В ефірі програма Поговори про мене цій дитині потрібна родина. Діти повинні вірити в казку, особливо ті, які щодня борються за своє здоров'я, але віра з часом стає все меншою, і шанси на одужання теж, щоб змінити цю ситуацію, до справи підключились небайдужі люди. Благодійний проект Казки, які виховують, додав радості, енергії та сил багатьом хворим дітям. Чи можливо таке? Дивіться прямо зараз. Чотири місяці тривала благодійна акція Казки, що виховують класика для дітей. В серпні в українському домі було представлено книжку із народними казками, ілюстрації, до якої робили маленькі пацієнти національної дитячої спеціалізованої лікарні Охматдит та аудіодиск із цими казками, начитаний відомими артистами. Ініціював цей проект народний депутат України, дитячий лікар Андрій Федорович Шепко. Это не просто книга, это не просто каски, которые выховывают. Здесь собраны 10 самых лучших сказок, которые мы отбирали вместе с психологами, вместе с духовенством, вместе с педагогами. Это сказки, которые помогают маленькой детской душе взрослеть в добре, с верой в будущее и пропитываться той любовью и Теми прекрасными впечатлениями которые оставляет эта сказка у ребенка она не просто здесь собраны 10 сказок они еще озвучены лучшими актерами украинского театра и кино мы создали сайт самое главное для чего мы это сделали чтобы люди заходящие на сайт которые хотят своим детям взять информацию взять скачать аудиокнигу они могли Познайомиться і увидіть тих деток, которые ділили ілюстрацію к прекрасному тому изданию. Діти пацієнти у складній ситуації. Вони роками знаходяться у лікарні, тому що не можуть жити без гемодіалізу, який триває по 5-6 годин на день. Це як відвідування роботи, яке позбавляє дитинства. Читание казок за участью волонтериум покращивает эмоциональный стан, відволікає вид дійсності у лекарни, даруя радость детям та их батькам. Мы делали уроки сказкотерапии для детей, и когда увидели, как дети возрождаются, что сказка не только помогает душевно восстановить ребенка, но мы видим, что она оказывает действительно, вот как детский врач сказал, лечебный терапевтический эффект. Мы увидели как зажглись их глазки, как появилась эта вера в победу над болезнью. И ну вот посмотрите, какие прекрасные рисунки рисовали дети. Вот мы разговаривали с психологами, что очень много желтого цвета, очень много тех красок, которые жизнеутверждающие, которые объясняют о том, что есть вера, есть надежда и самое главное, присутствует любовь. Этот сборник он идет вместе с аудиокнигой. И мы сделали специальный сайт, на который может зайти каждый желающий, посмотреть, чем мы занимаемся, какими благотворительными проектами. Бесплатно скачать аудиокнигу каждый желающий, каждый житель нашей страны и в мире. И самое главное, там мы можем ознакомиться с маленькими авторами. Там есть индивидуальная карточка каждого художника. З описанням його возраста, хто он. І самое главное, там є розчетний счет, де человек може вибрати себе того автора, який понравився, і е, оказать матеріальну допомогу, яка йде на лечение этих деток. Підключити небайдужих людей до такої акції виявилось не так вже й складно. В нашій країні достатньо тих, хто, якщо не фінансово, то емоційно готовий допомагати. Іноді така допомога буває ціннішою за грошову. Але, звичайно, психологічна підтримка не завжди вирішує всі проблеми. У цих дітей страшні діагнози, і ваша допомога вкрай необхідна. По професії я дитячий врач. Всю жисть я вирос в магадітній сім'ї. Я всю життя так складається у мене, що я все время з дітьми. У мене у я отець. Старых детей. И я понимаю, что такое, что нужно для воспитания ребенка. Что, что, что ждут дети от нас. Они не ждут от нас от взрослых указаний, они ждут от нас поддержки и любви. И очень важно, и, и это, об этом скажут и педагоги, и психологи, и духовные наставники. Каждый человек может вам сказать, что для, для ребенка важно, чтобы была мама, чтобы был папа чтобы была единая, дружная вместе семья. Семья ⁇ это семья. Это как одно, как одно солнышко, у которых много-много лучей. Вот. И все это объединяется вместе. Тогда там все есть. И любовь, и надежда, и возможность преодолевать любые трудности. Поэтому цель, конечно, моя как человека прежде всего, как народного депутата, как отца, как врача детского, конечно, как можно больше отдать тех знаний, опыта и возможностей, которые у меня есть, которые мне люди дали. И я считаю, что это... Ну просто я обязан это делать, потому что это идет изнутри. Это невозможно прочитать в книжках, посмотреть по телевизору. Хотя можно увидеть хороший проект и заинтересоваться, и стать тоже участником, потому что многие хорошие социальные проекты объединяют людей. Но важно, чтобы это шло изнутри. Вот это сердце, когда идет. А я уверен, у каждого человека есть, есть такой внутренний позыв к милосердию, к доброте, чтобы протянуть руку тому человеку, который на сегодняшний день нуждается. А ведь мы говорим о детках, а мы говорим о том поколении, которому мы взрослые можем уже сейчас, не откладывая, протянуть руку, быть вместе, помогать. И вместе творить. Ведь дети, когда рисуют, когда играют, когда что-то изобретают, ведь это их сегодняшний путь, это то, что они проживают во имя будущего, во имя того, кем они станут. Значит, надо подарить им игру, надо подарить им общение, надо подарить им возможность творить. А наша задача взрослых ⁇ быть просто рядом и помогать. Коли людина відкрита до добрих справ, її життя не обмежується однією соціальною акцією. Андрій Федорович Шепко вже декілька років підтримує і благодійний фестиваль Мама Плюс Я на засіданні Круглого столу, де зібрались постійні меценати фестивалю. Він познайомив всіх зі своїм благодійним проєктом, закликав підтримати хворих дітей. В знак пошани до кожного благодійника фестивалю Мама Плюс я Андрій Федорович презентував книгу Казки, що виховують. Круглий стіл став традиційним етапом завершення кожного чергового фестивалю Мама Плюс я саме тут можна підвести підсумки, оголосити болючі проблеми та знайти спосіб вирішити гострі потреби. Кожен меценат, учасник фестивалю Мама Плюс я отримав благословення від митрополита Дніпропетровського і Павлоградського владики Іринея. Теплі слова подяки від духовного наставника фестивалю Мама Плюс я протоірея Олексія Гетьмана і, звичайно, диплом мецената від організаторів. Важливою дією круглого столу після проведення фестивалю Мама плюс я є те, що меценати особисто знайомляться один з одним, бачать, яка кількість навколо соціально небайдужих людей залучають своїх партнерів та друзів до участі в ньому. Робити добрі справи одній людині важко, а разом ми зможемо вирішити більшу кількість соціально гострих питань і подарувати дітям віру в те, що про них є кому піклуватися. Эти круглые столы обязательно нужны, потому что вот здесь, в живом общении единомышленников, наверное, можно найти какое-то решение. Мы сплотили людей бизнеса, которые неравнодушны к чужому горю. Поэтому мы как бы планомерно шли к тому, чтобы кто что может, помогал именно либо лично, либо общественной организации вместе. Первый раз поучаствовал, и вот сегодня был здесь в эпархии, на заседании круглого стола на многие вещи посмотрел по другим углом и даже поменял свой некоторый взгляд. Я родом из Запорожья, и я бы хотел в следующем году организовать такой же фестиваль для Запорожья. Мы хотим, чтобы этот фестиваль развивался по всей Украине. Это действительно значимое для города, для области мероприятие, в котором нуждаются детки. Пусть фестиваль живет, пусть фестиваль расширяет свои рамки, становится всеукраинским, а может быть и международным. А вообще, конечно, хотелось бы, чтобы в Украине вообще перестала существовать проблема сиротства. Это Колоссальная проблема сиротства. И я склоняю голову перед теми людьми, которые в силу своих возможностей, способностей, сил э, стараются эту проблему э, решить. Это, знаете, они спасают генофонд нашей страны. Я им планирую. Помощь нужна не только финансовая, а, наверное, надо включаться самостоятельно и ну, самим участвовать в этом процессе, потому что финансовая помощь, ее сейчас предоставляют многие. И надо вникать, чтобы решить проблему, нужно глубже вникать в нее. Сегодня после скажем, круглого стола возникла идея, что необходимо помогать начинать гораздо раньше, да, чем в период проведения фестиваля. Поэтому есть предложение на следующий год по поводу более плотного сотрудничества и не только какой-то материальной помощи, но и информационной помощи, привлечения волонтеров. Наша организация также откликается каждый год и помогает, чем может, одеждой, обувью, финансово. И советами даже, кому позвонить, кому обратиться, к тем людям, меценатам, которые могут помочь, есть у них средства. Это тоже очень много значит. Часто бывает, что очень обеспеченные семьи, да, очень большой достаток в семьях, а таланта у ребенка нет. А здесь вот нет родительской опеки, да, нет мамы, нет папы, а талант есть. И я считаю, что такие дети, они вот больше достойны того, чтобы их увидели. Вот этот фестиваль как раз раскрывает то, что даже дети, лишенные родительской опеки и любви, они имеют огромный потенциал, они очень талантливые и они, безусловно, перспективные дети. Я курировала такое направление, как «Веселый старт». И было так интересно наблюдать за тем, как эти детки, вот одна команда, они все, вот эта семья, одна большая команда. Детям из детдомов мы раздавали шарики, они даже вот таким вот маленьким, вроде бы как Віщем так очень сильно радується, і очень приєдна, що ділаєш людям дітям тім добро, ж тим приятна. Я вірю, що в нашій країні багато людей, які щиро хочуть протягнути руку тим, хто потребує допомоги. Для цього важливо дивитись навколо себе, не залишатись байдужим до прохань і мати відкрите серце в наших програмах. Ви завжди побачите тих, для кого реальна допомога дуже необхідна. Телефонуйте до нашої редакции 056 789 25 25. Відкрийте сердце добрым.